Предвижу все. Вас оскорбит печальное тайное объяснение. Какое горькое презрение ваш гордый взгляд изобразит. Чего хочу? С какой целью открою душу вам свою? Какому злобному веселью, быть может, повод подаю? Случайно вас когда-то встретя, вас искру нежности заметя, я ей поверить не посмел. Привычки милой не дал ходу. Свою постылую свободу я потерять не захотел. Еще одно нас разлучило. Несчастной жертвой Ленский пал. Это всего, что сердцу мило, тогда я сердце оторвал. Чужой для всех, ничем не связан, я думал, вольность и покой — замена счастью. Боже мой, как я ошибся, как наказан. Нет, поминутно видеть вас, повсюду следовать за вами, движение губ, движение глаз ловить влюбленными глазами, внимать вам долго, понимать душой все ваше совершенство, пред вами в муках замирать, бледнеть и гаснуть. Вот блаженство. Но я лишен того. Для вас тащусь повсюду на удачу. Недорог день, недорог час, а я в напрасной скуке трачу судьбой отсчитанные дни. И так уж тягостно они. Я знаю, век уж мой измерен, но чтоб продлилась жизнь моя, я утром должен быть уверен, что с вами днем увижусь я. Боюсь, в мольбе моей смиренной увидит ваш суровый взор, затея хитрости презренной, и слышу гневный ваш укор. Когда бы знали, как ужасно томиться жаждою любви, пылать и разумом всечасно смирять волнение в крови, желать обнять у вас колени и, зарыдав у ваших ног, излить мольбы и признания пени, все-все, что выразить бы мог. А между тем, придворным хладом вооружайте речи взор, вести спокойный разговор, смотреть на вас веселым взглядом. Но так и быть. Я сам себе противиться не в силах воля. Все решено. Я в вашей воле. И предаюсь моей судьбе.